Сегодня я хочу познакомить вас с одним из видов арт-терапии. Мы будем с вами выполнять аппликацию из пуговиц. Пуговицы – это предмет, который может быть различной формы и цвета. Пуговицы необходимы прежде всего для соединения частей одежды. У каждой хозяйки наверняка дома хранятся различные пуговички. Когда ребенок вот-вот пойдет в школу, ему интересны занятия, развивающие мелкую моторику. Аппликация из пуговиц – отличное занятие, причем фантазия в этом деле ничем не ограничена. Изображения могут быть разные. Можно сделать из пуговиц рыбку. Вот здесь мы сделали бабочку, тоже использовали пуговицы. Ежика также пришивали, пуговички различной формы. А сегодня мы с тобой, Вадим, сделаем аппликацию рыбки из пуговичек. Давай-ка с тобой посмотрим на части тела. У рыбки есть глаз, плавники, хвостик. Давай-ка возьмем с тобой самую большую пуговицу. Какого она цвета? Красный. Красный. И приклеим ее. Куда мы приклеим ее? На глаз. Вот у нас красивая какая рыбка будет. Давай. Вот так. Отлично. А теперь синего цвета мы сделаем с тобой плавнички. Есть у нас пуговицы синего цвета. Посмотри внимательно. Вот они, хорошо. Бери пуговичку и наклеивай ее вот таким образом на плавничок. А теперь мы наклеим пуговичку на хвостик. Помогай мне. Дома у мамы есть пуговицы? Да. Вот. С мамой тоже можно сделать дома такую аппликацию или какую-то другую. И будет у тебя поделка своими руками. И можно ее подарить кому-нибудь близким, родственникам, друзьям. Работа ребенка может стать хорошим подарком для наших родителей. Работая с пуговицами, мы развиваем мелкую моторику рук, творческие способности, мышление, внимание, а также формируем положительное эмоциональное состояние, что немаловажно для наших детишек, чтобы они были здоровы и счастливы. Спасибо.